Uh, это Кэнду Джамс, ботинки, запатентованные конструкции для фитнеса и активного отдыха. Если начинаете отвечать на ваш вопрос, то, ну, скажем, сантиметров, наверное, 20-25, не больше. Uh, расскажите голову про этот вид спорта. Кэнду Джамс, так? Именно так называется этот бренд, именно так называются это ботинки. Изначально они были изобретены в 1994 году канадским ортопедом повторюсь, изначально для целей целях реабилитации для людей, у кого есть проблемы с коленным суставом, а также для людей с проблемами а, в спине, а, из, были изобретены такие ботинки. А уже потом а со временем они вошли в мир фитнеса, и теперь а, по всей Европе и не только, практически по всему миру а, вот, а, известен, очень мега популярен и эффективен вид фитнеса в а, ботинках, в пружинящих ботинках Candle Jumps важко так ходить, тем паче, что и заниматься. На самом деле есть очень много людей, которые просто в них ходят, гуляют с детьми по паркам. В чем их смысл, в чем преимущество ботинок Кенгу Джамс? В том, что они амортизируют столкновение с твердой поверхностью, защищая спину и суставы на целых 80%. Это, в принципе, самое главное преимущество этих ботинок и то, чем они прославились и, и то, что дает нам физическое такое, и не только физическое, но и эмоциональное удовлетворение. Дело в том, что час занятий в Кенгу Джампс, за один час мы сжигаем от 1000 до 1200 калорий. А это очень эффективно, поэтому женщины очень любят этот вид фитнеса. Нам всем нужно заниматься каким-либо видом спорта и просто вести здоровый образ жизни. Теперь благодаря Кенгу Джамс можно поздравить всю Украину, а уже сейчас и женскую, и не только женскую, города Черновцы, что вы теперь сможете э, ходить э, и заниматься ботинками кангу Джамс здесь на месте. Есть какие-то ограничения? Возрастные ограничения. Ботинками кангу Джамс можно заниматься от 5 до 90 лет. У нас есть детские группы, понятно, что во взрослых э, моделях а деткам нельзя заниматься. Для детей есть а их ботинки, они меньше, они легче. Раз уж мы пришли к этому моменту, хочется сказать и отметить, что ботинки, они весят 2 килограмма каждый. Поэтому во время занятий вот в этой пружинящей обуви у нас происходит работа два в одном. Кардиотренировка, жиросжигание, очень быстрая потеря веса, плюс это силовая тренировка два в одном. Потому что мы уже, получается, работаем с грузами. Есть определенный комплекс упражнений, если это не об колено наверх, то здесь работает, конечно же, больше всего мышцы пресса. Если это сайд поднятие ног в стороны, это внешняя внутренняя часть бедра. Очень эффективное упражнение для ягодиц. Вообще уже когда стоишь в ботинках Кангу Джампс, есть правильная позиция, которую нужно держать, для того, что, чтобы удержать небольшой такой баланс, уже начинает работать наша мышечная

Кенгу джампс я занимаюсь уже почти 7 лет. Почему начала заниматься именно этим видом фитнеса? Потому что я была оперирована. Опять рекомендую всем тем, у кого есть проблемы с коленно-голеностопными суставами и тем, кто были когда-либо оперированы. Вот на сегодняшний день, слава Богу, и благодарность канадскому ортопеду, что он придумал эти Чудо-черевички, я уже называю это. Да. да, что теперь э, люди с такими проблемами могут заниматься не только плаванием, но и заниматься вот, э, видом а не просто бегать, бегать в парку. Э, вот так э, я встала на ботинки только из-за того, что я была оперирована на левое колено э, после многочисленных тренировок. Сорвала я колено на степ-аэробике, к сожалению мы не всегда бережем свое здоровье, но слава богу, появился вот такой вид фитнеса. С тех пор, как я встала на ботинки, могу сказать, что в день по 3-4 часа иногда и больше занимаюсь в наших червичках чудо И с тех пор у меня не было абсолютно никаких проблем, никаких болей, и поэтому рекомендую на собственном опыте. В ботинках я похудела на 27 килограмм первый раз. Потом решилась на второго ребенка, поняла, что с, так, с таким видом фитнеса это не страшно. Готовимся к третьему. Поэтому, да, всем, кто хочет похудеть, подтянуться, просто вести здоровый образ жизни, ничего лучшего на сегодняшний день пока не придумано.